Мой китаец пока не поломался, но уже заскрипело. Пока я рассказываю, вы подписываетесь. Как я езжу на китайца третий месяц, а он все еще работает. Я не жду, пока он сгниет или сломается. Поэтому заскрипевший, например, люк я смазываю немедленно. А чем? Там же много пластика и алюминия. Силиконовая смазка с терапластом фирмы Кэрри. У нее отличная адгезия к большинству материалов, ее очень сложно смыть, при этом фторопласт напрочь убирает трение. Нет трения, нет износа. То, что доктор прописал. Готово. Больше идей у нас в профиле.